Всем привет, меня зовут Вика, я все еще в Питере. Я тут подумала, я каждый день ем что-то из корейской кухни. С моими подругами мы обычно встречаемся в разных корейских кафешках. И даже единственное место рядом с моим институтом, где можно нормально поесть, и то корейская кафешка. Мне в голову пришла идея, почему бы не сравнить свои самые любимые позиции в самых популярных сетевых заведениях с корейской кухней в Питере. И в этом видео мы этим и займемся. Мы находимся в Korean Light. Это сеть корейских ресторанов. Со мной сегодня моя подружка Аня. Привет! В качестве блюд я решила, что я буду брать кимпап, бибимпап и токпоки. Не знаю уж, самые это популярные блюда или нет, но у меня это точно самые популярные блюда, я всегда их беру везде. Сегодня мы взяли бибимпап с курицей, кимпап с тунцом и классические токпоки. Давайте пробовать. Начнем с токпоки, пока они еще горяченькие, хотя бы чуть-чуть. Очень-очень крупные клёцки. Интересно, насколько они будут острые везде. Я специально попросила классическую остроту. Можно добавить, я так поняла, еще дополнительно острый соус. Я попросила сделать так, как делают обычно. Они не просто вареные, они с корочкой хрустящие. Ты чувствуешь? Они отварены и еще сверху обжарены. И за счет этого у них появляется такая приятная хрустящая корочка. Очень вкусно. Но с другой стороны, из-за этого они меньше пропитываются соусом. Ну да, у меня остро. Острота такой момент, конечно, не понимаю, как его определять. Для тебя красный дошик — это остро? Вот такое у нас будет мерило остроты. Только люксовые примеры мы приводим. Я половинку сыплю. Доширака говяжьего? Ну, специи. Попробуй мои, интересно. Я думаю, там соус одинаковый, что в сырных, что в классических. Разные? Ну, сырный соус. Да. Ну, по остроте одинаково, но твои отдают томатом. Чем-то таким. Томатом? Да, у меня сырный соус. Попробуй. Сейчас попробую сырные. Сырные очень похожи по вкусу на сырные из кимчи. Токпоки чиз. Но классические прикольные. Мои, кажется, еще даже более хрустящие, чем у тебя. Да. Плюс там еще идет яичко. Но оно не выглядит как прям маринованное какое-то, что там какой-то невероятный маринад. Яйцо и яйцо. Вареное яйцо. Абсолютно обычная аптека. Хорошо, да, мы абсолютно... Аберригала. Из-за корочки похоже немножечко на тесто от беляша. Давайте попробуем бибимпап, пока он тоже сильно не остыл. Да, кстати, здесь по наполнению из панчанов, которые идут в бибимпабе по вот добавочке, здесь идет обычный зеленый салат, древесные грибы, ростки маринованные соевые, морковча, наша огурец и мелко нарезанное нори. И курица, кстати, похожа на какую-то курицу гриль или просто зажаренную в масле курицу. Курица обычная. Попробуй. Зато, кстати, мне здесь нравится текстура риса. Он такой клейкий, его очень удобно палочками есть. Ну, не знаю. Курица супер обычная, реально. Как будто бы... Я просто мы уже знаем, где самый вкусный бибимпап в моей жизни. Древесные грибы, без какого-то тоже особенного маринада, просто в маслечке. Перейдем к кимпабу. Я выбрала с тунцом, потому что в целом, наверное, это один из моих самых любимых кимпабов. Я больше всего люблю либо с тунцом, либо просто с овощами. Пробуем. Не понимаю. Внутри консервированный тунец, дайкон, опять морковка по-корейски, соевая спаржа, салат зеленый листовой и творожный сыр типа креметта. Если бы ты знала, как меня бесит мои брекеты. Первым делом я чувствую салат, вторым сразу идет вкус творожного сыра. Я люблю творожный сыр, но в кимпабе я его не очень понимаю. Поэтому, наверное, лучше бы я взяла с овощами. С другой стороны, там было бы, возможно, еще больше салата и морковки, а этого я тоже не хочу. Второе место – кимчи to go. Я взяла бибимпап с говядиной для сравнения, потому что его я никогда еще не пробовала. Кимпап с тунцом, отдельно порцию spicy chicken и токпоки классические, без каких-либо добавок, чтобы сравнение было более релевантным. Кстати, добавки в бибимпабе в зависимости от мясной составляющей тоже меняются. Если в бибимпабе с курицей дайкон, редиска и свежий зеленый салат, здесь же идет огурец, морковча и древесные грибы.
Наверное, зря я не брала никогда бибимпап с говядиной, но раньше в кимчи была моя самая любимая, наверное, чапче с говядиной. Вкус говядины схож. Бибимпап с курицей, по моему скромному мнению, здесь эталонный. Я действительно считаю, что это самая вкусная курица в корейском стиле, которую я где-либо пробовала. Мы дальше, конечно, будем еще сравнивать. И мне нравятся составляющие, которые входят именно в бибимпап с курицей, потому что там все идеально подобрано. Я очень люблю дайкон маринованный, очень люблю соевые ростки, и там все идеально для меня. Но это, конечно, тоже вкусовщина. Отдельно курицу, идеальная корочка. Идеально маринованная, супер хрустящая корочка, при этом не жесткая, не твердая, ничего лишнего. Нет избытка сахара, нет избытка остроты, хотя мне хотелось бы поострее. Возможно, поэтому и называют кимчи не настоящей, не аутентичной корейской едой, поскольку это адаптация под среднестатистического россиянина, который не привык к какой-то повышенной остроте, поэтому, мне кажется, это идеальная курица. Кимпап с тунцом. Естественно, это тоже мой любимый кимпап с тунцом, потому что, как мне кажется, здесь идеально все. Консервированный тунец, морковка по-корейски, дайкон, немного салата и совсем чуть-чуть огурца. Я вижу, что это просто консервированный тунец, но у него какой-то очень приятный сливочный вкус. Здесь, в отличие от кимпаба из кореяны, не добавлен отдельно творожный сыр, нет никакого сыра, но почему-то во вкусе чувствуется сливочность. Токпоки. Я уже вижу, что здесь как-то совсем уж маловато соуса. Обычно я всегда беру токпоки чиз. И когда заказывала на кассе, попросила девушку оригинальные токпоки, она сказала, что оригинальные – это токпоки чиз. Почему так? Соуса практически нет. Называется токпоки яньем в кисло-сладком соусе. Где соус? По структуре идеальные токпоки, они идеально сварены, они не жесткие, они не слишком разваренные. Но соуса действительно маловато, хотя не могу сказать, что это как-то сказывается негативно на вкусе. Но все-таки токпоки чиз лучше. Я туда еще добавляю всегда моцареллу тертую, и получается прям супер. Третье место, в котором мы совершенно случайно оказались, Бабджип. Надеюсь, я правильно произношу. Интересно, что место снаружи абсолютно никак не выделяется. Я раньше даже не слышала вообще о таком ресторане, а оказалось, что это, между прочим, ресторан корейской кухни тоже. Скромненький интерьер. Посмотрите, какой у меня прекрасный фон. Ничего вычурного, но здесь чисто и по-своему довольно уютно. Вообще должна сказать, что здесь довольно разнообразное и интересное меню. Спешл меню. Подозреваю, что вам приносят переносной мини-гриль за столик. Смотрите, какая прикольная подача. Сразу идут панчаны. Я хотела заказать отдельно панчан-сет, но оказывается, что к каждому блюду приносят панчаны. Супчик, бульончик, соус и сам бибимпап. Сегодня опять с говядиной. С курицей в меню, к сожалению, отсутствует. В составе бибимпаба, без учета панчанов, я так полагаю, это редька. Да, я думаю, что это дайкон, листья салата, непосредственно говядина. Она здесь такая жареная, тушеная, с морковью, довольно крупно порезанной. Что-то похожее на кабачок. Думаю, что это и есть кабачок. Снова морковь, грибы, рис, яйцо и мелко нарезанное нори сверху и зеленый лук. Говядина очень вкусная, с легким чесночным привкусом. Вот такая по-домашнему тушеная говядина. А я уже не уверена, что это редька. На вкус это похоже вообще на какую-то капусту. Это все-таки редька. Откопала еще под говядиной слой лука, тушеного лука. Кимчи. Смотрите, какая красивая. Идеальная кимчи. Она идеально ферментированная. Не просто острая маринованная, а действительно ферментированная вкусная кимчи. По остроте для меня она оптимальна. Наверное, чуть-чуть выше среднего. Не знаю, сколько Никит Петряевых из 10. Второй панчан – жареная сосисочка. Просто сосисочка в томатно-луковом соусе. И соевые ростки маринованные. Так как супчик тоже входит в комплектацию для подачи, давайте его тоже попробуем. Я вижу, что это бульон, в который добавили яйцо, зеленый лук, немного моркови. Очень легенький. Приятное дополнение для того, чтобы согреться. Токи классические, в классическом остром соусе. Соус очень вкусный. Смотрите, какой оригинальной формы кимпап. Я впервые такой вижу, чтобы он был таким оригинальным способом свернут. Похоже на какую-то веточку. К кимпабу подают помимо соевого соуса еще какой-то соус. Горчичный.
Очень достойный кимпап. Внутри также консервированный тунец. Я полагаю, что тоже смешанный с майонезом, как мы узнали из рецептуры кимчи. Маринованный дайкон, морковь, свежий огурец и, кажется, еще тофу. Кимпап вкусный, но все-таки я поставлю его на место ниже, чем кимпап из кимчи. Ну, не будем уж совсем изменять сегодня. Приняла решение добавить просто все панчаны к себе в бибимпап, даже сосиски. Возможно, вам это не понравится, возможно, вы не понимаете этого приколдеса высшего уровня. Здесь очень большие порции. Мы не ожидали, что к каждому блюду будут подаваться панчаны. Как-то в наших широтах эту традицию упускают, и панчаны приходится докупать за отдельную стоимость. Конечно, скажете, вы все про попсу, какой-то кей-поп, ходите по своим распиаренным корейским вот этим кей-поп местам и не пробуйте настоящую корейскую кухню. Может быть, вы и правы. Я очень приятно удивлена, и я очень рада, что мы совершенно случайно набрели на это место, и это действительно оказалось жемчужиной, самой настоящей. Последняя по очереди, но, конечно же, не по важности, Чико. И по случаю открытия второго ресторана в Санкт-Петербурге мы сегодня именно здесь, наконец-то мы сюда попали. Вот оно место, куда жаждет попасть каждый кей-попер, судя по очередям, которые каждый раз в Петербурге на входе в Чико, первый Чико. Я сейчас даже прикреплю кадры, как мы несколько раз в этот мой приезд пытались попасть в первый ресторан, но у нас не удавалось. Это потому, что мы пробовали это в выходные дни. Особенно учитывая, что второй ресторан такой большой, классный, красивый, и все так ново. Люди стараются сейчас попасть сюда, и здесь, я думаю, еще более ажиотажно. Смотрите, что появилось. Появились роллы, татаки. Выяснилось, что бибимпаба зато в новом Чико нет, так что мы заказали отдельно чикен, кимпап с тунцом и токпоки. Обещают, что они будут очень острые. Ждем. Вот это лучшая приправа к корейской еде, ребята. Сейчас будем выбирать карточки. Я уже вижу. Я дурею от этой прикормки. Пробую токпоки, пока они еще горячие. Мне кажется, это первое место, где мне посыпали сырочком сверху токпоки. Это сулугуни. Острота уровня шинрамена классического. По текстуре очень мягкие. Раньше мне казалось в кимчи мягче токпоки. Чем в кимчи? Мне сейчас кажется, что так же. Но мне так кажется, потому что я очень люблю в кимчи моцареллу еще тертую добавлять, и она как будто еще немножечко уплотняет текстуру общую. Мне нравится, что здесь в токпоки добавляют сладкий перец, лук, даже кусочек моркови мне попался, очень вкусно. Чикен. Вкусно, немножко кисленький соус. Как будто он не остро-сладкий, а кисло-сладкий. Видимо, все-таки из-за того, что мы несколько раз меняли какие-то свои показания в соусах, нам все-таки принесли курицу в не остро-сладком соусе, а кисло-сладком соусе, либо это соус с кислинкой, потому что обе сошлись на мнении, что это кисло-сладкий соус. Да, я тоже. Корочка у курицы классная, очень хрустящая. Кимпап тоже вкусный и ощущается кунжутное масло. Я бы даже по-добротнее смазала его. Внутри дайкон, тунец, тоненький слой риса, овощи, вижу салат, морковь. Так как курица оказалась не в сладко-остром соусе, а в кисло-сладком, я сейчас сделаю такую незаконную вещь. Я выбрала быть счастливой. Да. Пробуем удон. Удон пулькоги. Куски говядины, конечно, мощные. Удон, говядина и шпинат. Вкусный удон, очень вкусный соус и очень вкусная говядина. Не знаю, она маринованная, либо это соус так идеально просто ее пропитывает и подходит, в которой она готовится. Очень вкусно. Нет ощущения жирности, нет никакого лишнего жира. Да, и там еще в третьем зале есть столы для гриля, но он пока еще не работает. Сказали, что скоро появится там и гриль тоже. Я думаю, что здесь будет очень вкусный гриль, потому что говядина вот в удоне у меня, она прям потрясающая. Мне нравится интерьер, мне очень понравилась девочка, которая меня слушает. Теперь все будет идеально из-за этого. На самом деле я стараюсь объективно максимально именно еду. Больше нравится, чем в Москве.
Ну что, давайте пробежимся по итогам. Начнем с кореяны Light. Что могу сказать? Токпоки, лайк. Однозначно очень интересные, со вкусной хрустящей корочкой. Но, пожалуй, это и все, что я могу сказать, потому что все остальное довольно невнятное. Вероятно, это подразумевает концепция Light. Нам с вами такое нафиг не надо, правильно? Да мы любим пожирнее, посочнее. Не могу сказать ничего прям совсем уж плохого, но это не мой выбор в корейской кухне. Kimchi to go. Повторю, что я слышала мнение насчет kimchi to go от некоторых фуд-блогеров и в целом людей. И многие утверждают, что это совершенно не корейская еда, что это все какая-то русско-корейская еда. Ну, конечно, мы же находимся в России, ребята. Здесь все адаптировано под вкусы среднестатистического россиянина. А мы с вами кто? Это мое самое любимое место. Умоляю, откройтесь в Москве. Бабджип, абсолютно спонтанный мой поход в это место, открыл мне буквально новый мир корейской кухни. Может быть, я не права. Не ручаюсь утверждать, но у меня возникло ощущение, что я ем какую-то более домашнюю еду, как будто эту еду мне приготовили не в кафе стритфуда, а какая-то корейская бабушка приготовила и позвала меня на ужин, и вот я сижу и пробую это все. Огромные порции, очень много мяса, приготовлено вот таким домашним образом, как тушеное с лучком. Кимчи суперское, очень вкусный кимчи, идеальная по остроте, идеальная по вот этой степени ферментации. Ну и чико, самые нежные, самые мягкие токпоки из всех, которые я пробовала. В новом чико, к сожалению, в меню не было бибимпабов вообще никаких. Но я ела, конечно же, уже бибимпабы в чико. Я понимаю, что без пруфов не очень честно включать их в сравнение с остальными претендентами. Но по моим воспоминаниям он был очень даже ничего. Единственное, но в этот раз нам принесли курицу, и нам показалось, что соус был перепутан. Мы уточнили у девушки, она подтвердила, что ничего не перепутано, и нам действительно приготовили курицу в сладко-остром соусе. Это странно. Остальное было на высшем уровне, очень вкусно. Я очень рада, что у ребят наконец-то открылся второй ресторан в Санкт-Петербурге. Мне кажется, что нужно еще, потому что даже в этом новом ресторане уже сейчас по выходным точно так же стоят очереди. Поэтому, ребят, открывайте третий уже, четвертый, пятый и так далее. Более подробные мои оценки вы можете видеть в табличке. Напишите в комментариях, с какими согласны, с какими не согласны, если уже бывали в этих местах. Вообще любые комментарии пишите, я любым рада. Большое спасибо вам за просмотр, и отдельно хочу сказать большое спасибо за то, что у вас уже почти 100. Конечно, кому-то это будет очень смешно, но для меня это очень важно и очень приятно. Каждый комментарий сейчас к любому моему видео, каждый лайк настолько драгоценен, потому что когда только начинаешь, чувствуешь неуверенность буквально в каждом своем шаге. Я очень благодарна людям, которые заходят и видят, что у меня на канале всего несколько видео и совсем мало подписчиков, и при этом подписываются. Вы настоящие герои. Большое вам спасибо за эту неоценимую поддержку на этом очень сложном психологически этапе моей жизни. Всем пока! Я также жду открытия Kimchi to go в Москве, если вы только знаете.